Вітаю, друзі! Хотілося бися з вами зараз порозмішляти над темою про загробне життя. Зараз багато є інформації, є можливість самому досліджувати. І зараз я так коротко розкажу про ту концепцію, яку я вірю, яку досліджував з Біблії, збирав всі місця, де говориться про загробне життя, і склалася така концепція. Значить, є в нас. З, з не життя. Всі ми знаємо, що люди помирають. О, це е, смерть. Далі е, людина в ну, могилу її беруть. Це от, е, слово «ад», вона, власне і означає могила, гроб, «шеол», «преисподнє». Да тобто Це все, що в старому завіті, це все одне слово «шеол». Це можна провірити, можете досліджувати це так, от, щоб ви всі задавали питання, досліджували, що от ад це не то представлення, яке ми собі часто малюємо, там вогонь горить і ну, все таке. Тобто, ад це могила. Да? От. І далі ми всі чекаємо Воскресіння мертвих. Це дуже важний пункт. Воскресіння мертвих, всі, всі ми чекаємо. І Написано, що дух іде до Бога, він в неосознаному состоянні. То с ми часом представляємо, що вот умерли вже там, ну живуть, там щось вони ну душі там десь в осознавому віді ні. Бібля говорить, що духу у Бога, і як ісус говорить, ну все спят, ну глибокий сон. Таке, що вот для мертвого, це якщо закрив очі, відкрив наступний пункт це воскресіння мертвих. Зараз я не буду углублятися там перше воскресіння, друге Воскресіння в Ісусі Христі. Ми маємо життя вічне, як Ісус Воскрес, Тереняць з умерших, так умерши в Христі ну, воскресну. Ті, що на землі остануться пришестя його ні і Да? Ці тленом лежить облічця ні обліч, тлені. Обліч, обліч, обліч. Далі ми знаємо, що є таке місце, як ну, гієна. Це треба чітко розділяти ад і гієну огніну. Гієна огніна. Похідне від долина Енома Хінома, історичне місце біля Єрусалима, де спалювали, де спочатку там ізраїльтяни білопоклонством займалися, вони там приносили жертву там дітей, ну і всякі в общем, мерзості робили. Потім воно було таким проклятим місцем, де зробили таке мусорне звалище, де постійно горів огонь, преступників, тіла, преступників спалювали. Там постійно черві були, постійно ну, смрад і все таке. Це гієнна долина Еннома, Хінома. Тобто, от і різні його види там, названня, там, США де Озерогнене, Огонь В'єчні, Червні Уміраї, Огонь його Сіний. Це у 66 главі від Ісай написано, і будуть виходіть. І увидять трупи людей, отступивших от мене, і бо їх не умрет, і огонь не угаснять, і будуть одні мерзостю для всякої плоті. Оце Ісус, якби звідти ну, бере концепцію, їм була відома ця концепція, тому що вони розуміли біля Єрусалима знаходилося це звіття звалища, вони називали це ну, гієна. Да? Ісус про це говорив, про це вони розуміли, що там спалюють весь непотріб, сміття, все ну, згорає. Тобто ми розуміємо, що ну огонь ну вічний, да, там написано, да він не вгасає. Ну все, що горить, ну горюче, там воно згорає. Да? Тобто, що ми візьмемо всі гріхи, нечисті, беззаконня, да, все воно згорає. І зрештою, ми знаємо, що огонь готовий для дьявола і ангелів його. Оце його істинне предназначення, щоб там. Ну, згоріло все нечистоє. Все, що горить, от ну є да про образ, що гілка, дерево, яка не приносить там плод, воно кидають вогонь і воно вони згорають, згорають, сожжені. Це закінчена ну, фаза. Тобто згоріння дерево згорає і воно вічно ж не горить. Тобто, хоча огонь може бути вічно, да, якщо він для дьявола, якщо дьявол там буде вічно горіти, ну допустимо, да, то огонь буде горіти допоки є ну, чому горіти. Ну в цьому тому вічному От все, що горюче, воно згорає, да? От і ми розуміємо, що ті, хто з вічною, вони воскресають тому тілі, в якому Христос Воскрес нетлінними. Якщо там вісаї написано, що пам'ятаєте, хто може жити при огні пожираючому при вічному пламені, і тут же від хто ходить в правді, там ну ні прочим, там перечисляється йому качества. Ну, це якби я зараз не затрагую цей же огонь, не цей огонь, тому що є і Бог вогонь, поєдаючий, це може інший вогонь. Я зараз ну, не про це. Я ж просто нагадую, накидаю, що є такі місця. І навіть Павел, коли говорить, що сам спасеться, ну якщо діло згоріть, сам спасеться, ну якби із огня. Да? Тобто, можна так сказати, що все пройде в определенному сенсі через огонь. И все, что из золота, ну ценных вот э, не горючих материалов, оно просто как бы ну, ему это не страшно. Но все, что горючее, да, вот э, дерево, вот это ну, все горючие материалы, другими словами все то греховное, темное, вот ну ненужное, беззаконное, весь хлам и мусор, да, что, я, что не может войти в Царство Божие, все что непотребное, плотское, смертное, тленное, горючее оно сгорит. И поэтому уже когда в посланиях апостолы, да, апостол Павел, в частности, ну, в большинстве, да, как говорят, да, что есть жизнь вечно, и смерть, и погибель, да, погибель. Э, вот, и нету там, ну, уже уточнения там, ну, то есть смерть, они понимали, что это смерть, это отсутствие жизни. И нету понятия такого, как бесконечные мучения, ну, вечные мучения, ну, такого нету, нету даже понятия жизнь вечная в аду, жизнь вечное введение, ну, этого нету, есть понятие смерть и погибель, и уже когда в откровении с ними читаем, там написано вторая смерть, тоже, то есть даже смерть и ад были кинуты в озеро огненное, это смерть вторая, но мы через прошивку нашей вот это, что нам оставлено, да, скажем, от средневековья, от э, религиозного ну, наследия, мы сразу себе ну, рисуем, да, смерть вторая, это, то есть, как объясняют, что ад это как бы такое, как преддверие, то есть они уже мучатся, а потом уже смерть это вообще как бы еще окончательное, и все, и там еще больше горит, То есть, получается, ад кинут в ад. Ну, это нелогично вообще, огонь в огонь кинут, ну, как-то нелогично, да. И поэтому написано, что ну, это смерть вторая, и дальше, ну, не стоит фантазировать, потому что для евреев смерть, это была смерть, это отсутствие жизни, да? И написано, и отрет Бог всякую слезу с учей их, и смерти не будет уже, ни плача, ни вопля, ни болезни уже не будет, ибо прежнее прошло, да? И там написано, да, что боязливых неверных, сверных убийств, бодея, чердея, там, жицо, у, участь в озере огненным, горящим огнем и серую, это смерть вторая. Все, это смерть вторая. То есть, если тут после этой, ну, как бы, первой смерти, если условно, да, вот, земной нашей смерти, мы знаем, что есть воскресение, есть жизнь, то после этой уже все, как бы, это окончательное, просто полностью отсутствие жизни. То есть, как Є у нас зна, таке довічне ув'язнення. до віку, Скільки віку, все, якби чоловік помирає і е, ну, буде в цьому знаходитися, допоки ну, не, не згорить і окончательно не, не, не умре. Тому ця концепція безкінечних вона не витримує критики при причательного іслідуванні. Звичайно, що в нас зараз піднімуться там місця писання, а як амуку вічну. До речі, там перевод, наказання вічної. Е, Гречське слово колайсис. в в То есть можете последовать, есть очень хорошая, хорошая ссылка, можно ссылку в описании кинуть, там ну хорошо, богослов исследует это слово, что оно значит, и дальше. Дальше мы можем там взять, ну а как там в Откровении написано день и ночь, во веки веков. Ну там же ж четко написано дьявол, зле и лжепророк. То есть мы это вообще сейчас не относим к людям и сейчас это не разбираем. Потом, а как написано, дым мучения будет восходить во веки веков, там не будет иметь покоя ни дня, ни ночью. Там те, что приняли начертание зверя, там то мы тоже это не касаемся. Ну, как бы не касаемся, потому что это лирическая книга, там и э, как бы тут то же самое мы, мы видим и пророков, э, где есть, что превратятся реки в его смолу и прах его серый будет земля горящая смолой не будут гаснуть ни днем ни ночью вечно будет восходить день ее будет от рода в рот оставаться упустелую во веки веков никто не пройдет по ней там из злодеи пеликан еж и филин и ворон поселят они протянут по ней верх разорение отвес уничтожения никого не останется там из знатных ее кого можно было бы призвать на царство и все князья ее будут ничто І заростуть дворці ключі растіннями, так і так далі. Так далі. Тобто, ми бачимо, що це ну, образний язик, от, відкровення багато образів бере із Язикиля, і це ну, от, по старозавітній мові написано, і було зрозуміло, про що йде мова. Тому тут не говориться в контексте ну, ну безконечності, і що там. е, можем найти э, э, ну, вічному осужденню, там ще такі слова, да, там огонь вічний, да, то есть мы уже об этом говорили, ми э, можемо різні цитати знаходити, но нам зараз важливо, щоб витримати общую концепцію, а дальше розглядати рассматривать Потім Потом уже э, згадується там притча про э, лазаря і богачая лазаря, а що, а як там би? Здесь хорошее, ну, вот вот расследование этой притчи у Олега Бокова, э, видео в описании я скину. Э, ну, очень рекомендую смотреть, там очень хорошо он с рассматривает. Я я я тут зараз, ну, би тільки бігло це все роздивляюсь. Э, так для загального, щоб ми, ну, починали думати, щоб ми не просто вірили, от нам так передали, ми обычно це не исследуємо і віримо, ну, приймаємо на віру. И когда мы приходим благовествовать людям, да, вот благая весть, это же хорошая весть, Иисус говорит, идите несите ну, хорошую новость, что есть спасение в Иисусе Христе, да, есть жизнь вечная, то мы вроде как с одной стороны хорошую новость несем, но с другой стороны мы уже как бы плохую новость, то есть если ты откажешься от Христа, вот тебе бесконечно гореть э, ну, в аду, то есть мы ужасную новость несем. Ну, оно несовместимо, есть хорошая новость, потому что вот люди же знают, что они умрут. Это же всем известно. Но люди не знают, что есть надежда, воскресение из мертвых. Вот это хорошая новость. Царство Божье. Иисус победил. А, где твоя победа? Смерть, где твое жало? Последний враг истребится смерть. Ну, слушайте, Иисус смертью смерть поправ. Победа совершилась Иисусом Христом. что... Иисус умер за грехи наши, в Его смерти наше прощение, Его, его воскресение наше оправдание, воскресение Иисуса Христа, это воскресение наших жизней, и мы с Ним воскреснем, Он первенец из умерших, мы последующие, да, мы все во Христе так воскреснут, оживут. Очень рекомендую тщательно прочитать 15 главу 1 Коринфянам, там очень тщательно все он рассматривает, говорит, если, ну, если нет воскресения, значит Христос не воскрес, если Христос не воскрес, значит мы погибли, мы еще во грехах, поэтому, говорит, идем есть, пить и веселиться, потому что завтра умрем, все, как бы умрем, они знали, что, что без воскресения Христа нет жизни, нету воскресения нашей жизни. И поэтому, если бы Христос не пришел, все умершие от Адама и до конца, они бы просто погибли, умерли, все, ну, без жизни, они бы там не мучились в аду, ничего, просто бы, как бы, нету шансов, нету надежды. Но Иисус принес это, это, этот шанс, эту возможность воскреснуть из мертвых. Вот в этом хорошая новость для всех людей, что в Иисусе Христе 2000 лет назад совершилась эта победа, это завершенная работа Иисуса Христа. И мы в Нем посажены на небесах. И мы через Него имеем доступ к Отцу. Мы имеем дерзновение, смелость в Иисусе Христе. Потому что Он гарантия нашего спасения. Он наша праведность. Мы усыновлены благодаря Ему. Мы дети Божьи. Потому что Он есть Сын возлюбленный. И поэтому мы сейчас возлюблены Богом на основании Иисуса Христа. Мы получили прощение, мы получили ту любовь Божью, которую Бог возлюбил этот мир, и чтобы всякий верующий в него не погиб, не погиб, но имел жизнь вечную. Вот в чем смысл, что мы избавлены от страха смерти. Как написано, вот, э, до Христа люди находились в страхе смерти, но сейчас в Иисусе Христе, мы избавлены от страха смерти, потому что верующий Иисуса Христа перешел из смерти в жизнь и имеет жизнь вечную в Иисусе. И говорит, даже на суд не приходит, потому что мы перешли из смерти в жизнь. Поэтому, ну, друзья, исследуйте этот вопрос, ну, кажется маловажным, но достаточно важным, потому что он говорит о природе Бога, о характере Бога. И даже вот просто подумайте, когда Бог создавал этот мир, он проектировал, он же знал все наперед, он знал, что Адам разрешит, он все это знал. И создавая землю, он уже был в планах Иисус Христос. Уже все это было полная вот эта идея, картина, что придет Сын Божий, он выкупит нас от этого проклятия, от этого греха. И написано, что он прежде создания мира, он уже был развит, он уже, эта идея была у Бога, и поэтому это ничего случайного. И смотрите, если Бог это создавая мир, если бы Он ну, предполагал, что люди будут бесконечно мучиться, то лучше было бы вообще не создавать этот мир. То есть оно как бы вообще не вяжется ни от природы, ни от мудрости Божьей, ни от власти, э, не то что от справедливости, даже от, э, если мы говорим о милости, что больше, чем справедливость, от власти, доброты Божьей, мудрости Божьей, то оно вообще не вяжется даже на справедливости, потому что... Ну, Бог праведен, и такого даже, ну, как, ну пускай даже возьмем по справедливости, ну за каких-то 70 лет бесконечно человек будет мучиться. Да, в принципе, не важно каким, как говорится, уровнем мучения, мы скажем, ну эти будут там более ужасно мучаться, те менее ужасно мучаться. Ну, она не выдерживает критики, потому что можно себе представить самую легкую форму мучения. Просто ты сидишь в комнате, и ты так бесконечно сидишь один, одинокий, отделенный от Бога, от людей, и просто вообще никакого развития. И тебе вроде неплохо, но никакого развития. Все, это ужасный ужас, что бесконечно в этом положении. Поэтому оно не соответствует. Вот вы просто представьте себе, промотайте себе. Вот за 70 лет что-то, ну, человек просто не познал Христа, просто откинул, ну, что-то не разобрался, не принял Христа. И прошло там миллион, миллиард лет. Мы даже не можем понять, сколько это. Мы не можем понять, потому что мы можем оценивать там, кто, кто, кто сколько прожил, 50, 60, 70 лет, там я 40, ну 38, да, я могу как бы понять, но ну, это очень много. А, а, а там миллион, миллиард, нас вообще зашкалит голову. И за что сидишь? Ну, как бы не принял Христа. Ну, где тут логика? Где тут любовь? Где тут милый, Где тут вообще, ну, просто праведность Божия? Где тут мудрость? Ну, это абсолютно навязанная религиозная идея. И вообще у меня такое ну, ощущение, что она выгодна просто дьяволу, чтобы исказить образ Божий, характер Божий. Оно, ну, людей загонять в страх, а страх ну не приводит нас к Богу. То есть, ну, если есть Божий страх, это другое. Но вот этот, плотской такой вот страх, как, оно не приводит к Богу. Потому что в любви написано, нету страха. Написано, что благость, благость приводит к покаянию. Да, любовь, милость Божья, да, благодать явилась, она приводит нас к покаянию. И не в таком плане, что ну, вот э, прими сына, но если не примешь, то буду тебя мучить там, или будешь мучиться там, день и ночь, э, во веки веков. То есть, даже написано, да, Иисуса э, все ключи ада и смерти находятся в Иисуса Христа. Представьте себе, ключи ада и смерти находятся в Иисуса Христа. Как это понимать? В том, что все умершие имеют воскресение во Христе, да, имеют воскресение. То есть он имеет эти ключи. Вот, поэтому, ну, тут может, конечно, много вопросов еще подниматься там а как это, а как это, а как это. Это уже те вопросы, на которые можно давать последовательно ответы. Я там не буду сейчас ну, затрагивать те, что сейчас могут восплывать все эти места списания, а как он спускался в ад, а как он это, а как души убиенных, там, они же вопияли, а как то, а как все. Ну, это уже те вопросы, которые можно постепенно поднимать, чтобы сейчас не загружать этот эфир. Но я так вижу по библейной концепции, что вот именно такая хронология. Да, что есть земная жизнь, люди умирают, потом они спят. Как Иисус говорит, вот Лазарь уснул, вот иду пробудить. Она, ну там вот эта дочерь или да, она тоже уснула. То есть, и потом есть, да, спящие пробудятся. Вот есть такое извлечение, да. То есть, это смерть как прообраз ну, сна, глубокого сна. И написано, дух идет. Богу, прах, ну, землю, откуда есть. И, в принципе, изначально, когда Бог создавал человеком как? вот э, Из праха земли, ну да, и дунул дух, дыхание, руах, и стало душой, ну, человек стал душой живой. Да? Вот так оно происходит. То есть есть э, тело, есть э, дух, и как дух без тела, так тело без духа, оно мертво. Так дух без, без тела оно не может существовать ну, отдельности. Только вместе с телом встает душой живой. Да? Так же самое, уже когда мы в новых телах воскреснем, то дух наш будет ну, вложен в новое тело, и вот это смертное будет поглощено жизнью. И это уже то тело, которое воскрес Христос. Это уникальное тело, которое тогда через стены проходило, да, Он и кушал, да, Он мог исчезать, мог изменяться. Ну, это уже уникальные свойства этого тела. Поэтому, друзья, ну, мы имеем надежду, мы имеем надежду в Иисусе Христе, мы имеем ну, веру, что все на нем строится, все ради него создавалась эта земля, все в нем, Бог все положил в Иисусе Христе, всю полноту Божества телесно. Поэтому наше основание Иисус Христос. Поэтому мы через него и в нем мы имеем доступ, мы, и мы посажены на небесах, у нас есть гарантия вечной жизни. Поэтому думайте, размышляйте, задавайте вопросы, задавайте вопросы Богу, исследуйте, чтобы это была целостная картина, чтобы не было противоречий, не было каких-то конфликтов, что одно выбывает другого. Ну, как это, представьте себе, души уже живут, и потом они еще как бы, ну, воскреснут. То есть нет такого понятия, что души вошли в новые тела, там. но есть Четкое понятие ⁇ воскресение мертвых ⁇⁇ это очень четко. Или спящие пробудятся. Вот. Мертвые ожили, воскресли. Это очень понятно. Вот, поэтому Бог с мертвыми не общаться. То есть Бог очень сильно вот это ну, запрещал, или как то эти волшебники, которые уходили тут по ту миры, и вот это общались, потому что они этим самым ну, находились находили связь с нечистыми духами. Поэтому это ну, очень такое опасное дело, занятие, когда вызывание мертвых или еще что-то. Потому что мертвые на самом деле спят, а под это подключаются нечистые духи, они копируют мед. Ну, это уже отдельная другая тема. Но в целом вот такое у меня послание. Поэтому всем желаю мирного неба, всем желаю веры, утвердиться верой в Иисуса Христа, просто размышлять об этом, размышлять, что произошло на кресте. Там была победа, жизни над смертью. Иисус говорит, совершилось. Там совершилась завершенная работа Иисуса Христа. Там завершилась наша победа. Победа над грехом. Грех уничтожен. Там совершилась свобода от всякого греха, от всякой зависимости. Победа над дьяволом. Вот. Поэтому победа за Христом. Он есть Царь. Он есть истинный Господь, Господствующих. Он есть истинный Царь. Поэтому есть, конечно, дьявол, который как узурпатор обманывает, обольщает. Он дает свои, свою прошивку, он и через религию действует, он через эту систему этого мира, то есть, в принципе, дьявол действует через необновленный разум, через плоской разум, плоское восприятие Бога. И вот через это обманывает людей, искажая образ Божий. Но когда мы приходим к Богу, обновляя с духом ума, и Бог больше всего работает над нашим разумом, чтобы перепрошить вот эту но старую прошивку, и чтобы мы вошли в этот изначальный образ, в этот задум Божий, план Божий, как Бог видит нас, видит этот мир, как Бог смотрит, чтобы мы видели, смотрели глазами Божьими, как Бог смотрит на это все происходящее, и мы видим, что Божий взгляд на нас, Он говорит, возлюбленные. Он дал победу, Он дал нам власть называться Божьими, что мы не должны греха, мы новое творение в Иисусе Христе, новая природа нам дана, обновляйтесь в этом, рассуждайте об этом, думайте, верьте, доверяйте Иисусу Христу и победа за Христом. Слава Ему за это. Поэтому мы смотрим ненавидимое, но на невидимое. Мы смотрим на Иисуса Христа, преображаясь в тот же образ, и слава в славу. А все другие вопросы, которые будут возникать по ходу, потому что там есть, конечно, места, которые вроде противоречат, которые вот у нас будут возникать, вот эти, что я уже называл там и притча, и там, э, ныне будешь со мной в раю, вот это что, все это можно последовательно разобрать. Есть много уже в интернете, где разбирали эти темы, где-то вот как вопросы не не будешь со мной в раю, там, запятая не там поставлено потому что говорю тебе ныне, будешь со мной в раю. Ну и дальше, и дальше можно все по ходу разбирать, всему есть ответ. Поэтому ищите, а ищущий находит, и Бог открывает, у, у Бога все прекрасно. Пусть Бог благословит, подписывайтесь на канал, будем дальше рассуждать, размышлять над текстами Библии, задавать вопросы, исследовать. Бог не против этого, Бог за это, чтобы мы все испытывали, хорошего держались, проверяли, задавали вопросы, рассуждали, вникали в себя, в учение. И этим занимались постоянно, и от этого будет обновляться наш разум, будет просвещаться, будет свет и разум. Поэтому ну, смотрите, кого слушайте, думайте, задавайтесь вопросами. И пусть вся слава будет нашему Отцу через Иисуса Христа, вся слава Ему. Пусть Бог каждого благословит. До скорой встречи.